'Cause I'm an albatross. Мое почтение, друзья! В сегодняшнем видео я хочу рассказать о командирском снаряжении, а также объяснить, с чем его принимать. Хочу отметить, что информация в данном видео первым делом предназначена для людей на новых серверах, а также для тех, кто открыл данный ивент совсем недавно и не знает, что на нем делать. Однако какая-либо информация из данного видео также может пригодиться и для игроков старых серверов. И начну я с самого банального. Снаряжение открывается с 85 уровня, и при нажатии на вашу аватарку у вас открывается страница командирского снаряжения. И при открытии данной страницы вокруг аватара героя вы видите 8 ячеек с возможным снаряжением. С левой стороны у вас уже открыты 4 возможных снаряжения. Однако с правой стороны снаряжения закрыты. И чтобы их открыть, вам необходимо достичь 91 уровня, на котором открывается Вавилонская башня. В данной башне при прохождении определенных уровней вы будете открывать последующие снаряжения. С левой стороны от вашей аватарки доступны следующие снаряжения. Шлем, броня, посох и меч. Шлем предназначен для героев класса танк, броня предназначена для героев класса танк и пушка, посох предназначен для героев класса маг и саппорт, меч предназначен для героев класса стрелок и пушка. С правой стороны от вашей аватарки доступны следующие снаряжения. Плащ, обувь, ожерелье и перстень. Плащ предназначен для героев класса маг и пушка и открывается при прохождении 10 уровня Вавилонской башни. Обувь предназначена для героев класса стрелок и саппорт и открывается при прохождении 15 уровня Вавилонской башни. Ожерелье предназначено для героев класса танк и саппорт и открывается при прохождении 20 уровня Вавилонской башни. Перстень предназначен для героев класса стрелок и маг и открывается при прохождении 25 уровня Вавилонской башни. В правом верхнем углу вы видите сундук под названием «Сокровище». При нажатии на данный сундук у вас открывается мастер сокровищ. Данный мастер улучшается по мере открытых сундуков во время вашей игры. То есть, чем больше сундуков вы открываете, тем выше становится уровень мастера. Также улучшение мастера сокровищ повышает шанс получения более редких предметов и камней. Также вы видите две ячейки. Сундук с предметами и сундук с камнями. И там у вас 3 разных вида сундуков. Базовые, высшие и специальные сундуки. В сундуке с предметами вы получаете материалы для создания того или иного командирского снаряжения. В сундуке с камнями вы получаете камни для их инкрустирования, а также для повышения их уровня. В нижней части экрана мы видим заполняемую полоску с сундуками, а также с правой стороны от сундуков мы видим полученный за сегодня опыт и сундуки. Ежедневно тратя выносливость, проходя в первый раз кампанию или зачищая ее, получая опыт из ежедневных заданий, весь ваш полученный опыт за день фиксируется на данной странице. Важно отметить, что опыт отряда из элитного 3 уровня фракталей, а также при покупке опыта из ивента ускорения уровня в данный учет не идут. На основе полученного количества опыта вы получаете те или иные сундуки. Называть, какие сундуки вы получаете за какое количество опыта, я не стану, это вы можете посмотреть сами. Теперь мы возвращаемся на начальную страницу командирского снаряжения. Правее от всех снаряжений мы видим 2 кнопки – «Мощь» и «Снаряжение». Во вкладке «Мощь» вы будете видеть все необходимые задания для повышения звезд вашего снаряжения. Чем выше звезда, тем сложнее будет задание к выполнению. Чтобы повышать звезды от вашего снаряжения, вам необходимо вставлять камни более высокого уровня, начиная от камней 4 уровня и заканчивая камнями высшего уровня. Во вкладке «Снаряжение» вы будете создавать ваше снаряжение, а также во вкладке «Разбить» вы можете разбить имеющееся у вас снаряжение и получить необходимые ресурсы для улучшения вашего основного снаряжения. Теперь я хочу перейти непосредственно к снаряжениям и к тому, как их качать. Во всех 8 видах снаряжения есть снаряжение разного качества. 2 снаряжения зеленого качества, также называемый редкий, 2 снаряжения синего качества, также называемый безупречный,
одно снаряжение фиолетового качества, также называемое эпичное, и одно снаряжение оранжевого качества, также называемое легендарное. Для создания снаряжения фиолетового и оранжевого качества, кроме обычных ресурсов, вам также понадобятся особые ресурсы. Для фиолетового это ихор, который я называю капельками. Данные капельки вы можете получить при зачистке Вавилонской башни, в ивенте на открытие сундуков командирского снаряжения, а также в конквесте, либо купить в магазине помощи Альянса. Для создания снаряжения оранжевого качества вам нужны легендарные осколки, которые можно получить за 5 и 8 тысяч очков в ивенте по открытию сундуков командирского снаряжения. Можно получить за Neverland, а также купить в магазине помощи Альянса. Качество снаряжения влияет на количество инкрустируемых камней, а также на повышаемые характеристики героев. В каждом типе снаряжения при инкрустировании камней нужно обратить внимание на ячейки, в которые необходимо вставить определенные виды камней. Я лично пытался найти и узнать, а что будет, если туда инкрустировать другой камень, и, к сожалению, я этого не нашел. Если вы это знаете, то можете об этом написать в комментариях. В зеленых снаряжениях у вас будет одна подобная ячейка, в синих снаряжениях у вас будут две таких ячейки, в фиолетовом и оранжевом снаряжении у вас будут три подобные ячейки. Теперь я пройдусь по каждому снаряжению отдельно. Шлем. В моем случае это снаряжение синего уровня. Как и сказал ранее, данное снаряжение используется для героев класса танк. Теперь, обдумав данный класс, становится понятно, что в снаряжение необходимо вставить камни, повышающие броню, сопротивление магии, здоровье, уклон и скорость атаки. Это самые базовые камни, которые должны быть вставлены в шлем для улучшения ваших танков. Если у вас остаются лишние слоты для инкрустирования камней, то в таком случае можно добавить камни повышения магической и физической атаки, либо магического физического проникновения. Данные камни повысят характеристику для танков, которые являются дамагерами по типу сайза. Если вы будете вставлять в данное снаряжение камни, повышающие атаку или проникновение, то в данном случае выживаемость ваших танков будет уменьшаться, а урон и атака будет повышаться, хоть этого вам и не нужно. Латы. В моем случае вставлено снаряжение синего уровня. Поскольку данное снаряжение необходимо для двух классов танков и пушек, то тут нужно подходить с умом к инкрустированию камней. Базово данное снаряжение требует ставку камней на повышение магической и физической атаки и брони. Также хочу обратить ваше внимание на то, что вам нужно смотреть, какие герои вы используете и какие камни вы вставляете. Если, к примеру, у вас есть прокачанный люк, то вам необходимо вставлять камни, повышающие физическое проникновение и физическую атаку. Если вы вставите магическое проникновение и атаку, то в этом случае повышение данных характеристик не будут актуальны для люка, а будут актуальны, например, для блисы. Поэтому прежде чем вставлять камни, убедитесь, что вы вставляете их для нужных вам героев. Данный факт касается любого снаряжения и героев любого класса. Посох. Данное снаряжение у меня синего уровня и используется для героев класса подмог и маг. Данное снаряжение требует вставки камней по типу уровня критического удара и магической атаки. То есть, по логике игры, сюда вы должны вставлять камни, повышающие характеристики для подмоги и магов. Думаю, большего тут и не скажешь. Идем дальше. Меч. Данное снаряжение аналогично предыдущему, однако разница в том, что оно используется для стрелков и пушек. И тут у вас возможны два пути. Первый. Если вы используете пушек с магической атакой и в стрелках у вас, к примеру, тумия, то вы вставляете камни, повышающие магическую атаку, проникновение, скорость атаки и уровень критического удара. Поскольку само снаряжение требует вставку камней на повышение уклона, брони и здоровья, то это вам дает возможность выбора. Второй вариант. Если вы используете пушек с физической атакой и в стрелках у вас остальные герои с физической атакой, то вы вставляете камни, повышающие физическую атаку, проникновение и тому подобное. После открытия плаща, обуви, ожерелья и перстня вы действуете примерно по той же логике. Если физические дамагеры, акцент камней на физическую атаку, бронебойность и так далее. Если магические герои, то магическая атака, проникновение и тому подобное. Если герои танки, то в принципе все на защиту.
Главная задача понимать, кем пользуетесь и какие камни вы тыкаете. Данное видео немного затягивается, поэтому я подведу маленький итог. И в случае каких-либо вопросов я отвечу на них в комментариях, либо в следующем видео по командирскому снаряжению. Большим количеством информации вас загружать нет смысла, не усвоите все и сразу. В следующем видео я также для новичков расскажу, что сделать с сундуками, а для тех, кто только открыл командирское снаряжение, скажу, что вам сейчас остается только копить сундуки и не открывать их каждый ивент на командирское снаряжение. А почему, расскажу в следующем видео. Теперь итог. Мы с вами поняли, что снаряжение делится по героям, и чтобы усиливать данные снаряжения, вам необходимо понимать, героями каких классов вы играете. Исходя из этого, вы уже внимательнее следите за инкрустируемыми вами камнями, дабы усиливать именно тех героев, которыми вы пользуетесь. На данный момент я с вами прощаюсь и увидимся в новых видео. Все, пока!